Папуги – створіння тендітні. Інколи догляд за такими птахами перетворюється на цілу науку. Втім, на щастя, усі нюанси легко опанувати. Одна з особливостей цих пернатих – їхній організм надто делікатно реагує на кількість світла. Його раптова зміна на темряву може стати причиною стресу. Тож регулювати тривалість дня такого улюбленця надважливо. В цьому може допомогти додаткове джерело освітлення – спеціальна лампа. Главное понимать параметры, по которым эту лампу надо подбирать. Так как мы хотим все-таки создать наиболее благоприятные и удачные для птички, нам надо выбрать аналогично солнышку. Мы должны посмотреть такой параметр, как цветовая температура. Измеряется оно в кельвинах. Если мы возьмем солнышко на закате, это там будет 4, или вот в восходе, это будет 4000 кельвинов. Но так как мы хотим получить дневной именно свет, то он будет аналогичен 5000 кельвина. То есть это будет, еще некоторые могут себе представить теплый и холодный свет. Вот это вот на грани между теплым и холодным светом. То есть чем выше температура в кельвинах, тем более холодный свет. А мы должны приблизительно получить дневной свет. Это значит от 5000 кельвинов до 5,5. Это наиболее благоприятный. Следующий показатель, который тоже стоит посмотреть, это коэффициент светопередачи. То есть насколько этот источник света искажает цвета, которые бы мы видели при солнечном свете, то есть натуральном свете. То есть чем выше этот показатель, тем меньше искажения происходит. Поэтому для этого мы будем выбирать лампу, которая больше, чем 90. Коэффициент будет больше 90. Лампа має бути повного спектру і захоплювати ультрафіолет, який є різним, бо має промені А, Б і С. Останні використовуються у виробництві бактерицидних ламп. Вони папузі не потрібні. А от промені А та Б необхідні птаху у відповідній кількості 12 та 2,5%. Тож лампи для рептилій не підійдуть. В них ці показники суттєво відрізняються. Надо знать длину волны, которая чувствительной птицей, которая ей нужна. Потому что хоть они и похожи, зрение у них похоже на рептилий, но все-таки у рептилий там при разработке ламп ставится немножко другая задача. Там очень сдвинута в ультрафиолетовую сторону, которая птичкам не нужна. И если мы будем брать такую лампу, то птички же мы очки от солнца не оденем, и получается, что катаракта в большой вероятности у птицы будет. А если мы эту лампу, более мощную, для птицы повесим выше, чтобы убрать эти ненужные воздействия, тогда и смысла от этой лампы, получается, не будет. Иногда используют аквариумные лампы. Если лампы рептилий чересчур уходят в сторону Б ультрафиолета, и тепловая температура там тоже немножко другая. То, что касается ламп аквариумных, которые рассчитаны под растения, они, в принципе, можно их как-то использовать, но там чуть-чуть не хватает. Это лучше, чем ничего, но все же там будет, 4000 кельвинов, и не будет Б, но зато будет весь спектр А. Вмикати лампу вранці слід через годину після сходу сонця, а вимикати за годину до заходу. Робити це потрібно навіть влітку. Птах, що отримує вдосталь світла, буде і бачити, і почуватися на всі 100%.